У місті з'явився 55-метровий вітрогенератор. Це альтернативне джерело електроенергії. Генеральний директор підприємства Лігена Петров Геннадій каже, що вартість газу та електроенергії збільшується. Якщо назад ми платили, або тому і платили года назад, точніше п'ятдесят шість копійок за один кіловат час, то на сьогоднішній день собі електроенергії достигла рубль 5, і 05. гривна 10 копеек. Поэтому затраты по энергоносителям имеют немаловажную роль. Один только бассейн, подогрев воды, рекуперация уже тянет больших энергозатрат. Вот. Кроме этого, у нас есть производство различное, в том числе и обработка древесины, и, и мебельное производство, и кислородное производство, и СТО и так далее. И все это тоже, соответственно, требует больших затрат. В среднем наш комплекс потребляет в среднем в течение суток 90 киловатт в час. Вот. Еще пути снижения себестоимости для того, чтобы удержаться. То есть не выходить на повышение цен. Поэтому жизнь заставила думать, как удержаться на ринку. Найчастіше у Геннадія Яковича запитують, чи зможе він працювати в офісі, біля якого розташований вітряк. Так, да, змогу, тому що відповідаю всім, якщо хтось, будемо говорити, не знає цього. Я особисто сам був не в одному парку вот этих ветрогенераторов. Ну там нет ніяких відчуттів, абсолютно. Шум, шума нет.

Значит, срок службы им гарантийный заводом определен 24 года, этому ветрогенератору 12 лет. И он может еще ну, лет 20, надеюсь, послужить. Стоимость нового ветрогенератора определяется из его потужности. Допустим, 450 киловатт. Это должен стоить бы, он был где-то 900 тысяч евро, то есть почти миллион. Мне он обошелся с доставкой с города Гамбурга, из-под Гамбурга. Я был там на месте, смотрел, то есть мы выбирали в парке, с доставкой сюда, с установкой, со всеми дозволами, в том числе и дозволом на початок работы, проект, газка декларация о окончании, о допуске к эксплуатации, обошлось с 2,5 миллиона. Гривень. У Краматорську Донецької області є професіонали, які обслуговуватимуть Бориспільський вітряк. Краматорськ спеціалізується на монтажі, Вони вот встановлювали цілий парк Бачака в Миколаївської області. Крыму, в Херсоне, вот в этих вот направлениях, Запорожье. Я думаю, что мы в перспективе сделаем свою бригаду здесь. Потужность ветрогенератора вызначена заводом 450 киловатт. Мы вывели график и получили, что в среднем этот ветрогенератор в нашей местности может вырабатывать 25-30 от номинальной мощности. Ну, как все. Хозяева хотят больше, но я тоже надеюсь на 30. Фактически это будет 150 киловатт в час. Пока что ветряк не работает. Данный ветрогенератор мы планируем запустить э, в первых числах февраля месяца. Значит, задержка на сегодняшний день только за одним. Поставка трансформаторной подстанции, которую изготавливает специально, это спецзаказ, город э, Хмельницкий, то есть завод по производству трансформаторных подстанций. Ну и надеюсь, что вот в первых числах февраля перережем ленточку и дадим дополнительную электроэнергию во внешнюю сеть для увеличения потужности нашей Бориспольской РЭС. Валентина Чубатюк, Антон Сидоренко, новини телеканал Бориспиль.